с фотографиями? Bon, c'est une liste non exhaustive, pas complète, parce qu'il y a beaucoup. Это всех не полный лист, да, потому что очень-очень много мест. Là, c'est ta région. Ouais. Si tu veux, tu peux en parler. Ok, ouais, pourquoi pas. C'est la région Rhône-Alpes. C'est joli. Non, c'est ma région. Ce qui est la principale, je pense que la principale attraction de cette région, c'est les montagnes. Les Alpes. Да, этот регион около Альпов, это очень красивое место, Николя живет недалеко. Moi, je suis né à Grenoble, c'est situé ici. Николя родился в Гренобле. Et tout ça, tout ici, c'est la chaîne de montagnes des Alpes. И везде вот здесь это Альпы. Et ici, c'est la Haute-Savoie. Et c'est là où se trouve le Mont Blanc. Chamonix. Мont-Бланc, это самая высокая гора. Qui est la plus haute, le point culminant de l'Europe occidentale. Самая высокая точка в Европе. Donc, principalement en Rhône-Alpes, l'intérêt, c'est sûr que c'est les Alpes. Là, on voit un peu à quoi ça ressemble en été. En été... Окей. Это фотография горы летом. En été, c'est très bien pour ceux qui aiment faire de la randonnée, qui aiment marcher. Летом очень хорошо для тех, кто любит прогуливаться. Il y a énormément de sentiers. Sentiers. Il y a beaucoup de sentiers. Il y a beaucoup de sentiers. Очень много дорожек. Oui. Et c'est facile d'acheter des cartes avec tous les sentiers indiqués. Очень просто купить карту, и на этой карте будут все маршруты, по которым можно ходить. Et il y a des refuges qui sont en montagne, qui sont des endroits où on peut dormir. Есть места, где можно остановиться, переночевать. C'est comme des hôtels, mais en altitude. Что-то похоже на отель. Donc on peut partir et marcher de très longues distances pendant des semaines. Можно гулять в течение недели, постепенно останавливаясь в разных местах. Вы меня извините, пожалуйста. Значит, я просто не знал, в какой форме будет беседа, о чем здесь. То есть, вернее, о чем я знал, но как это все будет, не знал. А теперь я вижу, что вот по лучшим местам, как где красиво, в общем, описание этих мест. У нас состоится в июне велотур. То есть мы летим в Марсель, из Марселя как-то там по побережью, и, в общем, по сельской местности с посещением деревень, с посещением, значит, местные блюда. Будем жить, скорее всего, значит, в этих вот деревенских домах. Это будет длиться сколько? 8 дней. Проедем где-то 300, должны проехать 300 километров. 4, да, на велосипеде. Вот, если возможно, ну вот какой-то этот маршрут вот, от Марселя и вот как-то там по побережью, по сельской местности, если можно что-то рассказать, хоть чуть-чуть. По-моему, уже презентация. Ну да, После презентации, да, может да, задать вопросы. Сейчас Может, процесс еще идти, может, они как раз и коснутся. Процесс может еще. Этим летом или весной? Ну вот в июне. Не, в июне. Уже билеты, все. Il va aller à la France et il va Voyager de Marseille sur cycling. Vélo. Oui, oui. Et peut-être après votre présentation, il va demander les questions, voir le marchroute. L'itinéraire. La route. We can have a look after. После презентации посмотрим. Donc voilà, en été c'est plutôt des randonnées. Après pour ceux qui aiment les sports un peu plus extrêmes, on peut faire du parapente, du parachute, on peut aussi faire du ski en été. Кто более любит экстремальный спорт, можно с парашютом прыгнуть, с парапланом и... De l'escalade. Escalade. Альпинизм. Et bien sûr de l'alpinisme. En hiver, les Alpes sont très connues pour les stations de ski, ski resort. Очень известно зимой кататься на горных лыжах в Альпах. Tout le long, c'est plein de stations de ski. Везде можно вот
Ça va de la très très grosse station comme Courchevel par exemple, Большие такие базы, как Courchevel. avec des centaines de pistes et des dizaines et des dizaines de remontées. Pistes, c'est slope, с горными склонами. et des dizaines de remontées, Можно подняться la téléphérique. на, как называется, подъемники. Il y a aussi des tout petites stations. On peut avoir des tout petites stations avec 2 pistes et une remontée. Есть также очень маленькие станции, где только получается, 2 горы, 2 спуска. Et en hiver, en général, les stations sont ouvertes de décembre à avril, mai. Открыты они с декабря по апрель. Voilà. En ce moment, par exemple, là c'est ouvert. C'est ouvert et il doit y avoir à Champs-Rousse. Je sais qu'en bas des pistes, là en ce moment, il y a 1,50 m de neige. 1,50 m. 1,50 m. Больше метра снег сейчас на этих склонах. Je vais en profiter pour